Пешик, ставь чайник. Мне понадобится больше чая. Всем здравствуйте, с вами Антоша, вы на канале Нуклеон, и мы с вами продолжаем проходить Elden Ring. В прошлой серии мы с тобой чё только не поделали. Мы были и там, и там, и здесь, и с тем посражались, и с тем. И остановились мы вот здесь вот на этой, как мне кажется, какой-то арене. Может быть, если вы здесь прочесть, то даже напишут, наверное, впереди крыса отсутствует, а впереди тьма. Точно, точно. Так вот, мне кажется, короче, это арена какая-то. Мне кажется, мы сейчас дойдем вот до туда, и будет какой-то босяцкий. И лети... Ага, ага. Ага, ага, с самого начала, конечно. Конечно, с самого начала какой-то пиздец. Естественно, кто бы мог сомневаться. Я сомневался, я не сомневался. Ты сомневался, ты не сомневался. Никто не сомневался, все знали, все понятно. Так, секундочку, я почему не могу эту хуйню-то выбрать? Так, спокойно. Спокандусики, пацаны. Так, раз, ага. Я ему урона вообще не наношу, по-моему, да? На-ка, на-ка. Нормально, ладно, подождали. Опа, оба, оба. Подожди-ка. А что даже никакой музыки-то не играет? Ну нихуя, он так дамажит. Так-то он дамажит много. Что это вообще такое? А, ну все. Ну все, ладно, не важно. В принципе, не важно, знаешь, не обращай, наверное, внимания, что это такое, что это не важно, это ладно, это так, это 5-10. Наверное, не обращай внимания, это так. Вот. Такое, собственно говоря, начало серии. Напомню, что мы вот здесь остановились. Не особо далеко мы здесь, конечно, продвинулись, но тем не менее... Мы все равно достаточно много сделали, я считаю, и полезного, и всякого остального. Тут Огр-то сохранился? Конечно, он, блядь, сохранился. Здорово, бабака, здорово, ты на меня тут? Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Че, пойдешь ко мне? Вот и сиди, блядь, вот и сиди, говно, понял? Все, сиди там. Так, куда мы хотим с тобой сходить? Надо бы сходить и туда, и туда, и сюда, и везде, и пиздец. Так, используйте зелье из куричного пальца, чтобы увидеть знаки призыва игроков из других миров. Золотые знаки принадлежат союзникам, красные врагам. Сетевая игра начнется, когда будет вызван игрок любого типа. Окей. Окей, так и быть, без проблемов, конечно, естественно. Так, ладненько. Попрем тогда вот сюда вот пока. Опа. А я думал, это статуя, а это не статуя. Это воронятуя. Так, накать, накать. А почему меньше урона стало наносить? Они какие-то жестче тут пошли, или что? Как будто они где-то жестче стали, короче говоря. Я еще там проебал до хера душ, ни хера прокачиваться не получается. А кстати про прокачку, между прочим. Между прочим, почему бы нам и не сделать, знаешь как, знаешь что? А сейчас покажу. Во-первых, что у нас есть по снаряге? У нас есть топор какой-то там, не ебаться какой. Их много, кстати говоря, у нас. Секира горца есть. Есть большой топор вот этот вот. На него нужно, по-моему, силу. Но у нас сил, конечно, нахуя тут нужно прям дохерища. И здесь тоже дохерища силы. Мы что с тобой можем сделать? Мы можем с тобой сделать вот примерно вот это. Так. Сколько вот здесь вот руну у нас делают? Вот одна вот это вот применяем. 200. Это 200. Соответственно, 200, значит, здесь у нас получается 2200, да, примерно, что-то такое. Так, ой, 2400 точнее. Так, а здесь у нас... Нет, подожди, какую-то хуйню я почитал. Да, 2400, все нормально. Здесь у нас сколько вот эта вот штука делает? Это по 400 прибавляет. То есть уже получается шестерик как минимум, да? Шестерик, этих 4, этих 5. Но такое ощущение, что рисуется одна. Чё? Почему-то золотая руна... А, это золотая руна 1, 2, 3, 4. Это типа их степень. Они их... Сколько их у меня есть? Но эти, бля, должны дохуя стоить, мне кажется. Вот эти вот должны прям очень много стоить. Эти вот золотые, вот эти вот две. А сколько нам нужно для прокачки? Дай-ка посмотрю. Повысить уровень. 3000 нам надо. В принципе, почему бы и нет? Мы, конечно, можем прокачаться. Можем Хэппису, например, вкачать. Дай-ка я возьму вот это. Нет, подожди-ка. Да как назад все? Верните куда надо. Так, вот эту применим выбранные. И все 12, давай. Херач. Пора уже их как-то немножечко это распачковать немножечко. Почпакновать. Что они тут у меня лежат? Что нет? Опять до конца игра, что ли, тут будет лежать? Нет, мы сделаем это сейчас. И здесь, в принципе, дверь надо пробовать открыть. И то мы даже ни хера не пробовали открыть. Еще хочу больше консервов. Больше нужно. Это сколько дает? Это дает 1200. А последняя вообще должна дохуя давать, наверное, да? Например, там 2000. 1600. Ну так, не схуй, конечно. Ну ладно.
На 2 уровня примерно хватит нам, получается. Повышаем уровень. Чё, силу... Да, 2 уровня всего получается. Ну, давай силу жизненную и обычную. Обычную и жизненную тогда улучшим. Раз мы пока с мечом бегаем. Раз мы пока все вот это. Потому что отдельных заклинаний каких-то я прям пока не нашел. Так, а это куда у нас? Подожди-ка. Этого я тоже не видел. Этого я тоже не видел. Это снизу или наверх, или сверху вниз, или все вот это вот. Так, а сюда тоже что? Тоже сходим, посмотрим, почему нет. Заперто, наверное, да? Конечно, конечно, с другой стороны открывается. Кто бы мог подумать? Кто бы мог подумать, что с другой стороны. Может, кстати, на эту другую сторону и можно пройти вот здесь вот, нет? Где-нибудь по верхам там. Возможно. Правда, далеко едем, кстати. Угу. Прям далеко. 100-й этаж, блядь. Так. Ладненько. Что у нас тут такое? Впереди нечто потрясающее. Да ну. А ну я слышу. Я слышу. Звон, но не знаю, где он. Где ты, говно? Где? О, что это за говно? Что это такое? Это какие-то супчики. Здравствуйте. Здравствуйте, супчики. А, это не... А, там, смотри, нихуя, мистер Суп, блядь. Тебе чё надо, борщ? Иди отсюда. Да нихера себе. Тебя когда-нибудь борщ отпиздивал, нет? Что-то красное, короче говоря. Так, подожди-ка. Банч. У тебя много хп? Нормально у него хп. Прям нормально, я тебе скажу. Так, подожди-ка. Плюх. Раз, два, три, 4. Нормас, хорошо. И взорвался еще мне, когда плевал какой-то говной. Так, что это такое? Ой, маленький борщик, тарелочка идет. На-ка, блядь, тарелочку. Пипец, конечно. Так, а что где сияет? А вон говно. Ладно, попозже чуть подойдем. Он нам какую-нибудь новую способность даст, кстати говоря. Ты знал? Ты знал? А я знал. А я знал. И раз. Вот так вот надо решать проблемы, вопросики. Нормальненько. Минус еще один. Там еще супчики. Тут еще супчики. Голубчики. И раз. Хорошо, распидорасили. Треснутый горшок. Зачем? Я надеюсь, не использованный. 3. Треснутый горшок. Ключи это, между прочим, кстати говоря, показывало. Емкость для изготовления различных треснутых горшков. Чего? Чего? Зачем мне... Ну ладно. Наверное, нужная вещь. Да, хорошо. Хорошо, хорошо. Так. И... Раз. Нормально. Хорошо. Что дашь? Пепел войны буревестник. Нихуя себе. Ну там что такое? Жесткое. Так, а вот сюда я тоже хочу пройти. Подожди-ка, там что-то есть. Там что-то есть. Я немножко, конечно, заблужусь, наверное, на этой локации, потому что она какая-то такая достаточно довольно обширная. Узри секреты, тогда впереди требуется прыгнуть. Да ну. Кукри. Не кукрю. Прыгнуть попробуй. Попробовал. А, нихуя. Я думаю, меня наебкивают. Подожди-ка. Не наебкивают. Что такое? Прыгнуть попробуй. Да я прыгнуть-то попробую. Нормально. Получилось. Клево. И чё? И чё? Это куда вообще? Лестница. Но, ах, жалкий человек. А, это типа маленькая лестница. Прикольчик такой. Что, подожди, картошечка. Картошечка. Нашли картошечку, это самое главное. Самое главное, нашли картоплю. Так. Предмет. Ты не имеешь права. О, ты не имеешь права. А? Я иногда не понимаю, что они хотят донести. Какие-то очень сложные приколы. Очень сложные, очень непонятные. Это я где? Это я где, блин? Справа, справа, слева. Подожди-ка. Это я сверху оказался. Сверху, ладно. А там я куда-то вышел бы? Вот здесь вот я бы куда-нибудь спустился или не спустился бы? Хера путей. Это тоже хуй пойми куда. Ой, пипец, локация здоровая. Ладно, хорошо. Хорошо, давай пытаться. Пытаться все, и следующего нет. Пытаться объять необъятное, давай. Это мы наверху. Наверху у нас не хухры-мухры, по-моему, что-то нету как-то пока что ладненько. Здесь есть ландышек, который нам нужен тоже для чего-то. А, лилия, трины какой-то, ах, цветок. Ну ладно.
Есть много всякого, на самом деле. Кузнечный камень. Ну, кузнечный камень, кстати говоря, пусть нужны. Да, золотая рунка еще. Мы, кстати говоря, опять можем, наверное, уровень поднять, в принципе. Почему бы и нет? А это что? Впереди атаковать из засады. Ага, вот здесь вот, да? Вот тут вот, да? Ага, вот здесь вот, да? Я сам атаковать из засады. На-ка, блядь. Я сам своего рода атаковал. А, вот это, что ли, должен был. А почему они меня не замечают, кстати говоря? Почему как-то меня насрать? О, привет, ребята. Здорово, здорово, здорово. Подожди, да не ударяй ты меня. Что ты так мне не рад видеть? Меня не рад видеть, типа почему? Оба. И оба. Вот это полезная штука, вот это полезная. Заряжать клиночек, это прям хорошо, это прям полезно. Че отдыхаешь здесь, мужичок? Ну хорошо, отдыхай. Осколок стекла. Очень полезно, очень. Я когда по заброшкам хожу, тоже такой, осколок стекла, вот это да. Башенный щит поместья. Что-то в меня кидают уже. Все, что не побыть. Да хорош меня кидаться камнями-то, алло. Вы ж не хоббиты. Ну хорош. Хорош кидаться, что ты кидаешься? Зачем ты это делаешь? Зачем? Тут тоже уже отдыхает человечек. Ну отдыхай, так отдыхает, не будем будить. Здравствуйте. Здравствуйте, добрый день. Раз и раз. Ой, без проблем. Так. Тут какой-то проход у нас есть или что-нибудь, нет? Я просто немножко не шарю, что-то куда я бегу вообще. Бедняк, неожиданно, но вышло. Что-то такое-то было написано. Прочитать послание. Несомненно, то, что ты ищешь, находится где-то рядом. Вот здесь? Кузнечный камень X3. А что такая большая? Ух, блядь. Что за дыра? Требуется дыра. Пальцы попробуй. Ну, я знал, что здесь что-то должно быть про дыры, да. Но как будто бы здесь прям кидали что-то такое здоровое. Но вид, конечно, хороший. Вид, конечно, заебись. Там вон какая-то одинокая усадьба. Заброшена к херам. Так, подожди, не понял. Несомненно, то, что ты ищешь, находится где-то рядом. Ну вот сюда вот можно, да, сходить? Ну, по всей видимости, да. Что ты мне скажешь? Сюда, да ладно, блядь. А туда есть резон вообще прыгать, нет? Нет, туда нет, наверное. Любовник, любовник. Куда я иду вообще? Куда-то иду, короче. Впереди роскошный вид, и тогда выглядит знакомым. О, выглядит знакомым. Осторожно, роскошный вид, но может это только начало. Так я что тут был? Так я что тут был? Не понял. Не понял, я что тут был. Может, тут уже все делали. Ты не имеешь права, ты не имеешь права, ты не имеешь права, ты не имеешь права. Подожди. Да что не имею права? Я хочу забрать говно это. Да, блядь. Золотая руна 5. Все, хорошо. Говорит, не имеешь права, не имеешь права. Пошел нахер. Так. Что-то мы вроде тут были, а вроде и не были. Сперва слева, и тогда справа попробуй. Ой, блядь, радужный камень. Ладно. Что-то таких ребят, так это я не знаю. Ну давай, что тут сперва слева? Хорошо. Погодь. Я знаю этот костер. Я помню этот костер. Я был на этом костре. Как это вышло? Как это вышло, если я в другую сторону шел? Я не понял. Что за топографический кретинизм случился? А, типа мы вышли там и вот так, ебать. Ладненько. Хорошо. Спасибо, что живой называется. Так, пойдем тогда по крышам погуляем. Пойдем, малыш, погуляем по крышам сейчас мы с тобой. Так, давай сюда тогда. Опа, опа, аккуратненько, аккуратненько. Тут у нас что? Что-то важное. Какое-то важное что-то. Здрасте, блядь, летучая дрыжмыщ. Так, на-ка, так ты ударь ты ее. Чё ты ее не ударяешь-то? Она вот, видишь, стенку пиздит на меня и насрать. Так, пульсирующий лист. Сойдет, пригодится. Нужно будет, продадим. Коснуться пятна крови. Да нахрена мне касаться пятна крови? Он может быть там зараженный какой-нибудь. Так. Дальше что? Да куда? Спокойненько. Так что это такое-то? Подожди. Да хорош меня тут дудеть-то своими этими импульсными импульсами. Спокойно. Опа. Так. Ну так ты ударь ты ее. Что ж ты ее не бьешь-то? Ну вот, хорошо. Теперь поударял, теперь нормально. Тут у вас ничего не спрятано в бочках. В ящиках, в бочечках ничего нету. Точно ничего? Ладно, смотри, у меня смотри. Что это такое? Что это такое? А, текстуры. Это просто текстура так выражает, все нормально. Блин, а почему ходить-то надо здесь? Впереди враг. Вот это говно это враг или что? Ну давай, раз это враг. А, ну нет, подожди, это не враг. Ну вот это враг, да?
Подожди тогда. Тогда подожди. Нет. Нет, не враг. Че враг-то тогда? Че ты мне наврал-то? Наврал, взял мне. Так, ладненько, давай сюда тогда. За белым чувачком прыгаем. Белый чувак знает, куда что. Белый чувак нормально. Опа, я тоже так могу, смотри-ка. Хуякс. Блять, подожди. Что? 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 Так мы же... Мы же только что здесь... Я... Вообще нихуя не... А, ну да, правильно. Все правильно. Ебать. Мне карта так мозгу сейчас сломала, веришь, нет? Это петля, конечно, это петля. Так, ну-ка, да ты шо, крыса, говница. Так, у меня сейчас мозг сломался, я такой, в смысле мы здесь? Почему мы здесь? Когда мы здесь? Нихуя не понял, почему, как что. Ладно, все, пошли тогда еще раз попробуем. Точнее, еще раз проебем все свои хп, естественно. Так, ну тут, в принципе-то враг ведь не нужный, правильно? То есть он как бы мне не важен ведь, да? По факту-то. Я же могу съебаться просто, нет? Забрать вот это вот говно. Там, кстати, что-то есть, нет? Забрать вот это вот говно. Ага, ой, блядь, подожди-ка. Сид какой-то. Так, секундочку. Просто уйти. Просто уйти. А могу и не уйти. Ага. Раз. Так, секунду. Ничего не понимаю. Где-то текстуры пропадают, по-моему, тут как. Ага. Секундочку. Копим. И раз. Нихуя. Прыгни. Пошел какой-то огонь, блядь. Какой-то огонь пошел уже. Раз, хорошо. И два, хорошо. Тихо. Не пизди меня. Что-то странное происходит, на самом деле. Ничего не понимаю. Так. Тихо. Ой. Что происходит? На-ка. Что-то происходит очень странно. Так, подожди. Стой. Да стой! Как ты меня ударил вообще? Ладно, я пошел тогда. О, моська. Моську помню. Блять! Ты сюда можешь проникнуть? Еще и лестница есть. Вот говно. 8 косарей. 8 кэсов я здесь просрал, ты прикинь? 8 кэсов. Не, ну я, конечно, могу его подебить, но это каких ценностей. И все. Вот здесь я спускался, точно так же. Только мы теперь с другой стороны просто. Мы теперь как бы вот с другой стороны. То есть мы были с этой стороны, а потом мы с этой стороны. И как бы вот с этой. А вот теперь вот с этой. Ну ты понял, да? Ты понял. Ну вот и все. А я мог у него призвать, кстати говоря, волков, например, нет? Я очень хочу там призвать волков. Что-то я даже не созрел. По идее, наверное, могу. Почему бы нет? По идее, наверное, могу. Смотри, могу крыску, кстати говоря, теперь перепрыгивать. Надеюсь, что могу. Почему нет? Мне бы хотелось. Хочу призвать волков, и как бы так будет намного проще его заебашить, нет? В любом случае, теперь надо забирать свои штучки. Штучки-дрючки. Волки, пожалуйста. Ну, волки, ну, пожалуйста, блядь. Говна куски. Так, секундочку, я бегу, короче говоря. Я съебываю. Я просто съебываю пока что. Я не знаю, что делать еще. Чего? Пустула принца смерти. Ну, он там что-то вылупился, ну и ладно, хрен с ним. Печаль явится в видениях. Какая-то нихера себе джабахата, блядь. Так, секундочку. Что такое? Голова. Да ладно. Спасибо. А это все еще туловище какое-то. Может, это красиво? Ну такое. Да ну такое. Не очень. Не очень красиво. Не очень-то красиво. Так, я полез наверх. Что-то мне как-то здесь пока всирать не особо охота. Я этому урона вообще не наношу никакие. Ему нужно какое-нибудь особое определенное, наверное, оружие, я не знаю. Или как-то прям приноравливаться. Хер знает. Пока не хочу, короче говоря, пиздить в любом случае. Пока поднимаемся наверх. Это пока моя цель. Моя цель поднятие наверх. Все. Поднимаемся с колен. А остальное не важно. Хера лестница долго. Ебать, стрёмно, конечно. Что это вообще такое? Что это за херня? Какой-то кальмарчик? Может, это ктулха? Какая-то ктулха, короче, не знаю. Лицо ктулхи, во всей видимости. Что это такое? Одно из двух. Да куда я поднимаюсь-то? В небеса Господню или куда? Не понял. Змея является в видениях, и тогда босс молокосос что-то там.
Тогда босс является в видениях. Это куда? Снова. А, здесь я. А нахуя здесь-то? Мне сюда не надо. Мне сюда не надо, давай меня обратно. Вот сюда, да. Давай меня обратненько, тут мне не нравится. Тут как-то далеко слишком до тебя пехать. Вот, хорошо. Так, я присяду и потрачу свои бабки. А где мои... Подожди, а где мои эти? А у меня 8 тысяч было. Опять украли? Опять украли, засранцы. Так, хп, сила. Давай силу, чё? Силу качнем, хорошо. Надо бы и ловкость тоже, чтобы арбалетик изучить. Ну да ладно. Арбалетик хрен с ним. Так, то есть, получается, мы прошли здесь, прошли здесь. Сюда же мы не ходили, да? Сюда, по-моему, мы не прошли дальше. Или чё? Тут, по-моему, птичка-невеличка нас тут это немножечко разъебала, да? Да, блин, как-то тут пиздец кто-то происходил. Так, секундочку. Огненный феникс. Ну ты посмотри, ну это пиздец. А чё с птичкой-то? А чё с птичкой-то такое? Вы погибли. Да ладно. Ты птичку видел? Конечно, погиб. Как-то она меня быстро расхерачила, прям даже слишком быстро. Что-то я не понял. Так, ну как и ясно. Давай тоже тут не выпендривайся. Ну-ка еще раз. Что-то я не понял. Что с птичкой? Птица, ты чего? Ты же должна делать фьють, а не бла-бла-бла. Техника огня, блядь. Так, ну-ка. Чё я достать-то не могу нихера? Ага, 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 ага. Хорошо, вот это прекрасно, вот это замечательно. Так, еще одна там сидит, такая же птаха. Птаха-какаха. Так, что, с тебя что-нибудь выпало? Ничего не выпало, ладненько. Все разъебашиваем. И раз. Хорошо, хорошо, хорошо. Прекрасно. С тебя что-нибудь выпало? Тоже ничего не выпало. А нет, выпало маховое перо. Ой, здрасте. Нихера тут заныкался. Ты чего тут, дружочек, заныкался? Что делаешь? Так, а там что? Тут я не поднимался. Подожди-ка, ладненько. Нет, давай сюда сходим. Раз. Раздолбали. Что тут такое? Золотая руна. Я слышу, как кто-то как будто бы где-то стучит молоточком. Да блин, нихера путей-то. Гордись собой. Ты был славным бойцом. Жаль только, что служил не тому господину. Да унесут тебя ветра на небеса. А я служу твоему господину. Правда, правда, честно, честно. Узри, любовник. Впереди герой. Жопа с дырой. Так-так, кто это у нас тут? Ты ведь погасшая душа, верно? И явно не из рыцарей Годрика. Я не Фели Лукс, воительница и погасшая, как и ты. И меня сюда послал мой отец. Да чего же это приращение отвратительно. Повелителю не пристали подобные идеи. Годрик осквернил сами ветра. Я тебя не понимаю. Если ты захочешь бросить Годрику вызов, прошу, возьми меня с собой. Его деяния оскверняют меня. Отец позволит мне сражаться вместе с тобой в этом бою? Так мы же только что познакомились. Что отец тебе позволит? С чего? Впрочем, довольно отвлекать тебя болтовней. Мы погасшие должны следовать по своему пути. По той дороге, которая ведет к трону повелителя Элдена. Ну, как скажешь, конечно, какой-то очень быстрый у нас знакомство произошло. Я не знаю, прям. Мы только привет-привет, она уже такая, ну, отец меня отпустит. Куда бы я не пошла? С тобой? Хоть на край света, Антоша. Я такой, ну, ладно, ладно. Как скажешь. Гриб еще собрал. Куда грибы нужны, я вот понять не могу немножко. Куда вот их девать мне? Я думаю, из них хилки делаются грибовные какие-нибудь. Там чайный гриб, блядь, какой-нибудь. А тут не знаю, что-то ничего не делается как-то. Ну, ладно. Нет, так нет, нет, и сюда нет. Так, это что у нас такое? Опа, здорово. Что тут заныкался? Ой, ты какой-то опасный, да? Ну ты пока замахиваешься, конечно, ты очень долго замахиваешься. Так, кузнечный камень. Со идет. Со идет необходимо. Ну сюда, короче говоря, поднялись, и нормально. Больше, в принципе, не нужно. Что вот это такое? Что это такое? Ну что там написано, блядь? Дыра. Ну да. Я тебе больше скажу, там, походу, ничего и нету. Да? Ну да, походу, да. Ладно. Дыра, так дыра, как скажешь. Дыра, так дыра. Нет в чем. Ой, так, этот дворик исследуем теперь. Господи, сколько пространства. Дайте мне немножко линейности, слишком много открытого мира. Так, золотое семечко, кстати говоря. Кстати говоря, ну, по-моему, для Эстуса или что-то такого. Для чё? Опять дед, блядь. Опять дед востушу подед. Сколько дедов там можно делать? Это что такое за переулочек? Впереди сундук с сокровищами. Да не пизди. Кузнечный камень 2. А где сундук с сокровищами? Она врякала мне, да? Она врякал мне. А разговоров-то было. Где? Нет нихуя. О, можно призвать. Нормас. Можно призываться.
Я призываюсь. Дюлень, волки сюда. Пизда тебе. Да не, тебе пизда реально. Тебе просто пиздейшая, понимаешь? Нет. Ой, блядь, я не отпрыгнул. Подожди-ка, мне теперь пиздейшая. Спокойно. Ага. Не-не-не. Раз. Два. Оба отпрыгнули. Подожди ты тоже. Подожди, я тут твоего брата бью немножечко. Опа. Опа. Подожди-ка. Кританем. Кританем. Ну кританем. Ну кританем же, блядь, нет? Не кританули. Не кританули. Плохо. Ну давай здесь тогда вот так вот отсюда пойдем. Немножко попьем. Ага. Блядь, всех моих волков разъебал. Ты посмотри, какой, а. Так, секундочку. Ага. Так. И раз. Ой, меч достал. Меч достал какой-то. Подожди-ка. Но он и в прошлый раз его доставал, так? Так-то он и в прошлый раз его доставал. Опа, хорошо. Подожди-ка. Дай-ка сюда, дай-ка сюда. Ну, критани. Ну как ты не критуешь-то? Ну ладно, хорошо. Я думал, он сделает добивочку, типа, что он там в глаз что-нибудь воткнет, еще что-нибудь. А он как-то так просто месит и месит. Ну ладно. Так, ну впереди сундук. Так, это, ну, наебочка была, получается. Нет сундука-то. Сундука-то нету как-то, не знаю. Вообще ничего нету, по-моему. Есть закуточа, вот это вот. И все. Тут мы сходили, тут мы посмотрели. Где мой сундук? Дайте мне сундучок, я хочу сундучок. Пока нету, ладно. Не все надписи здесь правдивы, к сожалению. Но здесь какой-то босс, да? Впереди семена. Семена. О, костерчик. Костерчик это хорошо, но явно тогда босс, прям какой-то босс-босс. Бля, может даже Годрик какой-нибудь, кстати говоря, нет? Может быть и он, почему нет? Я не знаю, правда. О, это отсюда? Это отсюда, серьезно? Так, что сидеть будем? Сколько у меня фляги? 3. Посижу, ладно. Посижу, знаешь ли, отдохну. Посижу, отдохну. О, фляги можно, смотри, увеличить количество фляг. Даже мне уже пишется здесь. Все, количество фляг, говорит, увеличило. Ладно, спасибо. Спасибо за эту информацию прекрасную. Так, ну пойдем по... О! Это кто? Бля, реально? Реально Годрик? Реально он уже? Ну что-то быстро. Он же, да? Да. И мультик подходящий пошел. Все, погнали. Я с одной и той же пушкой хожу. Могучий дракон, ты законный наследник. Даруй мне свою силу, родич. Вознеси меня на невиданную высоту. Ой, какой ты страшненький тоже. Ой, бля. Сколько у тебя рук-то, подожди. Что за шестирукий многохуй? Погасшая душа без рода и племени. Возомнившая себя знатью. Я вообще его сейчас домашний не буду. На колени, я приказываю тебе. Я владыка всего золотого мира. Ну что ты не в золоте весь-то. Что-то ты не весь, конечно, в золоте. Годрик Старукий. Здорово, Старукий. Волков призываю. Волчары. Пиздим. Пиздим мужичка. Опа. Нихуя. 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 Опа. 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 Тихо, тихо. Раз, ага. Задержка произошла. Произошла задержка небольшая. Ага. Так, секунду. На-ка. Ага. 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 Да, блядь. Не получается. Да я нажимаю же. Я же нажимаю. Так, попили. Еще попили. Хорошо. Да, блядь, когда ты это сделаешь? Ты свое говно. Да ёб твою мать. Да ёб твою мать, что за выхри? Мне пизда. Я уже смотрю, как он летит такой. Мне пизда. Так, тихо, тихо, тихо. Попить дай. Ага. Спасибо. Да стой, я говорю спасибо, а ты попить мне не даешь, короче говоря. Подожди, дай попью, говорю. Что ты такое делаешь-то? Что ты такое делаешь-то? Спокойно. Да ёпа мать. Вот ты засрандель, конечно. Сколько мне тебя ждать-то надо? Да, блядь. Шашлычок тут из меня делает. Банч. А что я не сделал-то? Что я не бачнул-то? Я же бачнуть его должен был. А что не сделал? А почему так? Вы погибли. Ну и блядь. Ну и ладно.
Подожди, не понял. Не, ну смотри, урон это вроде наносится. Вроде что-то наносится, конечно. В принципе-то все что-то наносится. Так, секунду. Что я хочу? Что я хочу? Наверное, нихуя не хочу. Что это тоже? Так, снаряга, это убираем. А на коняшке-то можно, кстати говоря, ездить, нет? Ой, что такое появилось? Почему опять друг? Впереди требуются ягодицы. Что? Ягодицы требуются. Так. Хуякс. Дилюнь. Дилюнь вообще-то. Дедуль. Да ебать, как тебя уворачиваться-то? Так, секунду. Давай, раз. 300 урона. На меня он почти убил, короче говоря. Опа. Попили. И волков моих почти убил, говно. Ой, это плохо. Так ты отпрыгни, что ты стоишь-то в этом говне? Понятно, волкам пизда. Давай. Раз. Нормально. Так, блять, ты что-нибудь делать будешь на мои команды, реагировать как-нибудь? Нет? Ясно. Он не хочет реагировать на мою команду, он хочет получать пиздюлей. Он еще хочет 30 раз пить эту свою херню. Так, подожди-ка. А я его критану? Нет, не критану. О, что-то он упал. Ну-ка. Да почему не делается-то? Не ха-ха-ха. Да не ха-ха-ха, блядь. Да не ха-ха-ха. Ты не хахашечка. Да, блядь. Не та задержка. Ага. Раз. Тихо. Нормально. Да я прыгнул. Да, блядь. Ага. Почему сзади-то не критуется? Да, блядь. Ну, приходится изучать его, да. Я не знаю пока, что делать. Можно, конечно, еще сходить в другие места, поизучаться немножечко. То есть, ну, там, потренироваться. Вот, но пока подожди, ладно, пока подожди. Пока погодь, не-не-не. У меня, правда, конечно, нету ни брони, ни оружия, ни каких-то пиздатых вот типа вот этих вот чуваков, которые у меня вот этот вот, я, например, хотел бы его, например, призвать. А у меня ОК тупо не хватает, да и все. Как бы ничего не поделаешь. Хотя я бы его лучше призвал. Опа. Так ты ударишь его сегодня или чё? Он не хочет его ударять. Да, отправить? Не-не-не. Подожди, попили. Ага. Блять. Ой, тупость. Так, попей давай. Да ебать. Я хоть что-нибудь сделаю с ним, нет вообще? Что-то не выходит у меня, пацаны. Второй босс какой-то супер сложный для меня. Я вообще прочитать не могу. Ага. Так. Да я не вижу ничего. Я ничего не вижу. Ага, хорошо, ладно, нормально. Ать, нормас, увернулся. На ударчик. Так, ты это крутишь крутилку, крутилку, ладно. Сейчас он на меня полетит, да-да-да. Кинул, ну это нечестно, ты же должен был прыгнуть. Ты же прыгнуть должен был, дядя. Подожди-ка, на-ка тебе. Ай-яй-яй-яй, подожди, дай побью, дай. Да, как это? Да подожди-ка, я, блядь, не понимаю. Так, секундулю, еще раз. Что-то вроде придрочился немножко уворачиваться, но не знаю. Как будто бы нет. Как будто бы нет. Надо изучить его атаки, очень много каких-то атак, я не понимаю, он делает их как-то так поочередно, все непонятно как-то так. Как-то так. Так, ну-ка, давай. Заходим, призываем. Хорошо. Призвали через какой-то кирпич сраный. Так. Подходи, сам давай. А я вообще, наверное, на тебя прыгну, короче говоря. Ага. Я вижу, тоже умею прыгать. Так, хорошо. Опа. Это... Пацаны, отходим. Да почему я стоял за 3 километра, блядь? Не понял. Пацаны, ну вы ёбнулись, что ли? Ну, пиздец. Да какого ж хуя-то? И почему так много хп-то сносится, я не понимаю. Очень много хп сносится. Я думаю, я пока тут с ним что-то рано, походу, пришел, я не знаю. Ну, может быть. Да ёб твою мать! Как понять, что ты захочешь сделать-то? На-ка.
Ага, ну вот, блядь, как от этого увернуться? Как от этого увернуться? Я сжал сейчас непрерывно кнопочку пробела. Просто непрерывно. Типа отхватывать в любом случае или что? Вот у него, когда вот эта вот серия атак идет. Да, блядь. Да ебать тебя в рот. От этого могу увернуться. На. Ага, от этого тоже могу увернуться. Рука пошла. Блять, ну вот этого не могу увернуться, от этого ежика странного. Так, ладно, подожди, давай еще немножко подкачаемся, наверное. Мальца подкачаемся для него. Что-то пока не понимаю, он как-то и мощно дамажит меня, и все на свете. Я вообще еще... Почему мы до сих пор в этой броне, короче говоря, ходим? Вот я не знаю, почему, но меня это подбешивает. Что мы до сих пор в начальной броне ходим. И как-то больше, лучше брони мы не встречали пока. Это странно. Это очень странно. Еще у нас тут всякие есть мечики прикольные. Вот, например, изогнутый двуручник. Выглядит классно. 138, 55. 151. При этом он у нас не грейженный вообще никак ни разу. Но ему ловкость нужна, однерочка. Прикольно. Вот эта херня тоже какая-то пиздатая. Золотая. Но тут вера нужна еще. И вера, и надежда, и любовь, и все на свете. Подожди, а может быть давай вот так вот чисто я по приколу пробую? Подожди-ка. Давай чисто вот так вот попробуем. Подожди, почему нет? Может быть пиздато выйдет. Может быть он какой-нибудь кровотиковый парень, нет? Почему нет? Так, пацаны. Чисто вот, не знаю, хочется. Ага. Так, отойди, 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 отойди. Ой, хорошо, ладно, нормально. О, нихуя нанес. Нихуя нанес. Подожди, подожди. Стой, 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 подожди-ка. Ай, блядь. Попей, попей, срочно, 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 срочно. Ну, попей. Прыгай, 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 прыгай. Так, давай, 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 давай. Еще, еще, еще. О, блядь. Хорошо-то как. Что за вторая стадия пошла? Что за вторая стадия? Что ты орешь-то, как дебил? Что ты орешь-то? Он себе что-то отрубил. Руку отрубил. Зачем? Зачем? Дружочек, пирожочек, зачем? Что ты делаешь? Что? Величайший из драконов. Кто, Мидир? Даруй мне свою силу. Ага. Ну, очень странный способ забрать силу. Ёпа мать. Че, ебанулись, что ли? Ебанулись. Прародители все и каждый. Он теперь еще и огнем, короче, пуляет. Пиздец. Заебись. Ну, превьюшка зато есть. Зато дал мне превьюшку, нормально. Дай, блядь. Прыгни, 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 прыгни. Отходи от него, он полудурочный. Подожди, подожди, подожди. Опа, хорошо. Давай. Подожди, да какого хуя? Ты меня не взял, ты меня не взял, ты меня не взял. Нет, не пизди. Не пизди. Нет. Пи-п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 и. Хорошо. Ух, блядь, как подфартило-то. Где ты? Ух, блядь. Подожди. Давай, давай, давай. Да стой, нет, ну нет, да опять. Как от этого-то укрыться? Если я ближник. Если я вблизи стою, мне что сделать надо? Блядь. Да блядь. Бей быстрее, обугленный. Блядь. Куда ты ретировался с поля битвы вообще? Ой, дурак. Ой, дурак. Дебилушка. Не, подожди, ладно, мне интересно уже стало. Это уже что-то интересное. Здесь-то я могу его, кстати говоря, победить еще. Может, даже и могу победить. Так, раз, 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 раз. Подожди. Да, блядь. Да дай мне выйти-то тогда уже.
Да, блядь, ну нереально заебал. Как вот если он начинает угу свою, блядь, мотать, то мне никак не выйти. Как выйти-то? Этот там, блядь, уже серию себе в стек ударов положил, начинает там, должен ударять, вот должен ударять, игрок нажал 100 раз, я должен 100 раз ударить, должен ударять, я обязан ударять. Все, у него пошло, поехал, он не может прыгнуть никогда и выпить не может, ничего не может. Просто пиздец. Давай, давай, давай. Кровотеку-то делай ему, кровотеку сделай. Да, блядь, дурак. Да, дурак. Да вот, ну, блядь, как? Что я сделаю-то? Что мне сделать-то надо? Как выйти-то? Я хочу дойти до половины хп у него, чтобы, блядь, не призывать этих волчар. Хотя, может, оно нахуй не надо. Может, сразу призвать, да и все. Но они тоже пропадают так быстро. Прям очень обидно за них. Ну давай еще. Давай. В 500-й раз, почему нет? Да я прыгнул. Хорош меня мутузить. Попей, попей. Да, блядь. Ой, ну ты хоть как не реагируешь, что я тебя царапаю, блядь. Вот прыгни! Пей, пей. Хорошо. Да я прыгаю, ну что? Я же уже 300 раз прыгнул. Да, блядь. Он заеб... Ладно. Ладно. Ладно, ладно, шоколадно. Ладно, ладно. Не, пока я не знаю, короче, пацаны. Пока какая-то хуйня, честно говоря. Такое ощущение, что я беру немножко не свой уровень. Пока что. Ладненько. Давайте пойдем вот так вот. И пойдем в другую сторону. Немножечко мальца. Так. В этой серии дойдем, короче, мы с тобой еще чуть-чуть до других мест. Нахуя это опять сел-то? Может быть, кстати, пепел войны мне надо поменять. Возможно. Возможно, надо. Может быть, какой-то другой есть, который получше. Я просто не знаю, как их посмотреть, опять же. Тут игра не предусматривает, чтобы я взял и прочитал заранее. Потому что, ну, нихуя себе, чтобы читал заранее. Ты слишком много хочешь, мальчик. Это нельзя, так нельзя, да. Заранее прочитать. Что удумал? Вообще охуел. Так, смотри. Что мы делаем, значит? Туда надо. Туда. Поэтому я побегу туда. Опа. Бежим. А, еще вниз был спуск, кстати говоря. Точно, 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 точно. Но я пока минуя всех вот этих вот типов. Они тут как-то на меня не особо смотрят пока, ладно. Пусть подумают. Пусть. Я пойду вот сюда вот. Давайте, пацаны, давайте. Удачи. Удачи. А все, уже не могу призвать. Недели уже ни разу. Все, я против крыс пошел сражаться. Тут что-то тоже интересное такое. Вот. Пока Годрик подождет, короче. Пока я всю локацию не доисследую, короче. Так. Ага. Да, блядь. Ты вот... Я даже 300 раз нажимаю пробел. Он такой... Был же удар, нет? Полчаса назад. Вот такая же тема, короче, как с ДС-кой. Я не знаю. Точно такая же тема. Прям один в один. Меня это так заебывает в этих играх. Вот во всех соусах так это заебывает. Что вот это вот есть, что это присутствует. Это такая тупая хрень. Огнестойкая сушеная печень. Я тут хуй открою, да? А открою, у меня есть откуда-то. Ну ладно. Откуда-то взял, я уж не помню даже, откуда я его брал. Ну, хорошо. Так, что тут такое? Воин, попробуй. Давай. Тут будет меч против Годрика, я надеюсь. Печать богоубийцы. Что это такое? Это талисман или не талисман? Или это не талисман? Подожди-ка. Дай мне, наверное, снаряжение посмотреть. Нет, это не оно. Блин, вот это вот мне надо, да, наверное? Пустула. Что у меня сейчас взять? Усиливает атаки... Вот это мне надо, короче. О, повышает физическую мощь. Нормально, так будет получше. Осторожно, ловушка выглядит знакомым. Мимик! Нет? На, сука. Молитва слов в божественной коже. А чё цепь-то тут так валяется? Нихуя себе. А что на мне вот это вот за штука? Что-то вот это вот падает, то что это что такое?
Это я после того, как надел талисман, появился. Это что за прикол? Непонятно. Опять, кстати говоря, могу призвать тут всяких воинов-хероинов. Золотая рун... Блять, флаг меня напугал. Золотая руна, ладненько, хорошо. Лесенки нету, ничего нету. Но зато есть стрелочники вот эти вот прекрасные. И с этой стороны тоже что-то есть. Ну да, нормально, что-то я рано к этому Годрику пришел. Пока рановато, я пока всю локацию не исследую, я к нему нахер не пойду, короче. Он какой-то, не знаю, вроде и не сложный, но такое ощущение, что он меня дамажит пиздецки, а я его дамажу никак. Чары и молитвы. В местах благодати можно выучить чары и молитвы. Чтобы сотворить чары, воспользуйтесь посохом. А чтобы сотворить молитву, священной печатью. Сотворение чар и молитв тратит ОК. Ну, ладненько. А при чем нет? Тут какое-то священное место. Меня сейчас научат наконец-то колдовать за игру, блядь, или что? Так, подожди. Да, я ударю, я ударяю. Моя очередь. На-ка, на-ка. Хорошо. Кто тут еще есть? На-ка, на-ка. А то додумались, тут захотели в меня стрелять, наверное. Месть. Да, конечно, месть. Только за что? Только за что месть? Так, волки, давайте там разберитесь дальше. Кузнечный камень. Хорошо. Хорошо, кузнечный камень. На-ка. Прекрасненько. Тут лесенка была, нихуя себе. Тут все это время была лесенка, серьезно. Так, давай-ка, может, попьем? Ой, у меня чем-то кидается, да? Чем-то ты меня, наверное, не кидайся. Подожди-ка. Ты что делаешь-то такое? Опасно. Не надо так делать. Видишь, меня волки немножко нервируют из-за тебя. Спокойно. Что здесь такое? Кузнечный камень X1. Ладненько. Такс. Раз, два, три. Хорошо. Хорошо, нормальненько. Тут ничего не вижу такого интересного. Я хочу вот на самом деле, знаешь, что сейчас? Я бы хотел поменять броньку, наверное, и поменять пушку. Пушку поменять, я даже не знаю. Мне даже с когтями, наверное, прикольно будет с Годриком драться, и только на когти прокачать. Потому что вот эта вот кровотека, ну она пиздатая. Она прям охуенная. Я не знаю, чем мне нравится эта кровотека. Опа, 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 опа. Хорошо, какие-то новые места открываем, смотри. Прям какие-то новые места тут на локации открываем, которые прям хорошие. Какие-то прям нормальные. Так, секундочку. Это куда? Это куда? Это чего? Одежды простолюдина. Ну ладно. Впереди доспехи. А доспехи-то пиздатые или что? Или так все? Золотая руна опять. Это я где вообще? Вот это вот я знаю место? Нет, я это не знаю место. Так, секунду. Снаряга. Давай посмотрим, что у нас есть вообще. Это херовий. Это херовий. Это херовий. Заебись. Заебись, классно. Нормально. Хорошая у нас с тобой броня. Новую, говорю, хочу новую. Ну, уже не хочу, получается. Так, давай забираем это. Болты для баллисты. Золотая руна. И что еще опять? Золотая руна опять. Это что такое? Что ты мне скажешь? Осторожно, лук. А я могу открыть как-нибудь это, нет? Здесь где-нибудь рычаг. Или он был сверху, кстати говоря. Нет? Не было сверху рычага никакого? Кто-нибудь видел? Вот здесь вот. По логике-то вот здесь вот должно быть, нет? И еще по логике, кстати говоря, я могу тут упасть вниз. И что внизу я обнаружу? О! Здравствуйте. Ебать! Я раздолбил отличные вещички. Правда, оказалось, что ни одну из них я не могу использовать. Может быть, ты хочешь их забрать? Давай. О, нормально, что-то продает. Временно повышает на эти цестусы, кстати. Еще одно классное оружие. Одеяние бандита, которое мне нахер не нужно. Гнилой окровавленный палец. Материал для создания предметов перо. Показывает дружеские и вражеские. Материал для создания предметов. Рукавники бандита. Да, наверное, не нужно. Ладно, подожди. Давай-ка я вернусь, короче говоря. Вернусь я... Куда? Ну, типа вот сюда, да? Да. Там же, где и нахожусь, как бы. Наверх просто телепортнусь обратно. Потому что надо сюда мне. Спасибо, спасибо. Я пойду дальше, короче говоря. Блин, да, конечно, с меня стрелять будет. Ёб твою мать. Ага, ага. Интересно, я сделал, да, ребят? Понял. Все понял. Сюда. Сейчас все сделаем. Сейчас все будет красиво. Как будто бы кто-то вошел в мою грешную жизнь. Какого хуя? Я не сюда хотел.
Подожди. Что-то я вообще потерялся. Подожди. Это где? Так, секундочку. Не понял. Это не то. А это? Ага. Это я так далеко, блядь. А мне казалось, пиздец, как близко. Мне казалось, я прям пиздец, как близко нахожусь. Вот, оказывается, такая далекая на карте вот эта вот меточка. Охереть. Тогда я что, через всю карту сейчас пиздошу, получается? Нихера себе прикол у вас. Нихера себе прикол у вас. Подожди, я хочу через всю карту пиздошить. Ладно уж, давай. Чтоб со спины зайти к этим мразям тварям. Так, крыски, невелиски. Прыжочую. Ага, пока. Давайте наберете, напишите. Давайте пока, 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 пока. Пока, пока, пока. Я пошел. Я пошел, вы до свидания, короче говоря. Такс. Че, пацаны, здорово. Вот я и через всю карту опять пропиздошу, кстати говоря. Опа. Немножечко я себя поранил. Так, ну-ка. На-ка. На-ка. Хорошо. Отлично. Блин, я сверху трибушетик пизданул. Он уже стреляет вовсю. Так, секундочку. Раз. Два. Ага. Вот этого надо как-то уебать. Этого надо как-то уебать. А как мы его уебем? Подожди-ка, ну-ка, я могу все равно взять этот арбалет какой-нибудь, да? Вот этот арбалет возьму. Так, спокойненько. Давай возьмем. Подожди, нет, возьми. Возьми. Ага. Ну, как целиться-то? Как целиться-то? Давай вот так вот. Ну. Оп, хорошо. Еще заряжай. Пудюх. Ну, такая медленная смерть, короче говоря, получается. Ну, давай. Хорошо. Так, призываем. Говняшек. Ага, прекрасно. Здорово. Подожди, да не бей ты меня, не бей. Я сейчас тебя отпи... Куда вы пошли-то? Куда вы пошли? Зачем его? Почему его? Не понял. Ладно. Да ёб твою мать. Да почему меня-то? Я-то тут каким боком вообще? Его, главное, волки пиздят. Он такой: ты! Это все ты! Так, раз. Ага. Нормально. Хорошо. Хорошо. Отпрыгнули. Да, как прыгнули, они ударили. Пиздец, еще и вот это вот ветерочку у нас. Так, хорошо. Забираю все это дело. Надо изучить, короче говоря, вот эти вот все стоечки, которые, как они называются? Ну ты понял, короче, вот это вот. Вот это вот. Да, блядь, ну, короче, ясно. Надеюсь, ты понял. Надеюсь, ты понял. Вот, надо это все изучить. Потому что там, походу, есть какие-то попизжи намного стоечки. Вот. Хороший ти тут. Опа. Так, аккуратненько. Давайте, волчары. Волчары на подары. Хорошо. Хорошо. Берем в две руки меч. Все, бежим. Бежим, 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 бежим. И раз. Нормально. И два. Тихо отпрыгнули. Да ёпа мать. Ударь. Хорошо, молодец. Так, этого тоже. Отлично. Минус еще. Минус еще. Этих там до хера стоит тут. Куда я вообще пришел-то, блядь? На какую-то еще более жопную заставу, по-моему. Хорош, в меня стрелять. Да какой ты меня пнул? Ты себя пни давай. Так, подожди-ка. Попьем. Попили, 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 попили. Раз. Еще раз. Так этот-то стреляет. Днет, дотянешься сегодня или нет? Ой, блядь. Я еще и медленный пиздец стал. Подожди-ка. Убрать. Ага, спасибо. Спасибо, что подождали. Так, по ножи. Хиро ножи. У этих вроде все забрал. Вроде все забираю. Так, это тоже забрал. Все хорошо. Так, ребята. А, подожди, я знаю где. Я, походу, знаю где. Но я мог прийти тогда с другой стороны сюда. Да, блядь. Волки-то сегодня будут справляться сегодня или нет? Волки тебя бьют волки, волки, не я, волки. Вульфы, вульфы вас бьют. Вы понимаете, вас бьют вульфы, а вы меня тут пиздите. Так, красное пятно, это все хуйня. Тут есть путь вот туда, а есть путь сюда. И я так понимаю, что этот путь-то приведет меня опять там, где я уже был. Блять. Нет, не совсем сюда он меня приведет. Я пока сюда не хочу, наверное, идти.
пока что-то мне подсказывает, что я сюда не очень хочу идти. Я, наверное, пойду куда-нибудь вот сюда. Ох, бля, когда столько времени-то? Откуда столько... Еще и лев. Еще какой-то лев. Многорукий какой-то лев. Ладно. Ой, так, ребятки, давайте на этом закончим, короче говоря. На фоне льва. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Вступайте в наш телеграм-канал, в наш дискорд-сервер. Что дальше-то еще? И увидимся с вами в следующих сериях прохождения Elden Ring. Всем удачки и покасики. Давайте.